Значит, по поводу срабатывания звукового сигнала. Два момента, которые необходимо сейчас разобрать. Значит, это когда вдруг произошел короткий свисток и закончился воздух. То есть понятно, произошел короткий свисток, и через пару-тройку секунд газовый защитник уже не может вдохнуть, у него там вакуум. 99,9% это не до конца открыт вентиль баллона. Командир звена проверил, у каждого проконтролировал по манометру, услышал доклад от газового защитника и на манометре видел у каждого давление. Соответственно, если мы вошли и это произошло буквально вот через пару-тройку минут, это очевидно, что воздух быстро в баллоне закончиться не мог. Но бывает такое. В стрессовой ситуации не до конца открыл вентиль баллона, потом по маршруту продвижения вентиль баллона обо что-то задевается об конструкции, перекрывается подача воздуха, соответственно, звучит короткий сигнал звуковой, после чего следует прекращение подачи воздуха. Это командиру звена, кстати, тоже на заметку. Если в процессе продвижения звено, командир звена услышал где-то в составе у кого-то вот этот короткий свисток, это говорит о том, что у кого-то недостаточно был открыт вентиль баллона. Здесь, значит, газовый защитник без паники, если услышал короткий звуковой сигнал, после чего не способен вдохнуть, сразу автоматом рука должна тянуться к вентилю баллона и открывается. Все, проблема решается на месте сразу же. Второй момент. Значит, когда воздушная смесь в баллоне действительно по факту заканчивается, работают долго, соответственно, давление падает и звуковой сигнал срабатывает, начинает свистеть уже продолжительное время. Здесь, опять же, паниковать не надо расстраиваться и пугаться. Мы знаем, что звуковой сигнал срабатывает в диапазоне 50-60 атмосфер. В среднем расход воздуха идет за 1 минуту 6 атмосфер. Берем наши 50 атмосфер при свистке, делим их на 6, получаем 8 минут. В среднем 5-7 минут у нас есть в запасе, чтобы спокойно покинуть непригодную для дыхания среду, выйти на свежий воздух, выключиться. То есть за 5 минут что можно сделать? Ну, можно там футбол посмотреть, кофе попить, пролистать Инстаграм или ТикТок, вдруг там Береза еще какой-то видосик запилил. В первом случае, когда короткий звуковой сигнал, мы открываем вентиль баллона. Во втором случае времени достаточно, чтобы звену выйти даже на свистке на свежий воздух. Тут командир звена, например, контролирует, опять же, состояние газового защитника. Если он видит, что воздуху становится еще совсем мало, путем общения с газовым защитником можно решить вопрос, нужно ли его переподключать к себе, к спасательному устройству, как уже говорилось в предыдущем видео, или у нас достаточно времени и не так много расстояния, чтобы выйти на свежий воздух. Вот и все. Поэтому вывод какой из этого всего, что звуковой сигнал – это не повод для паники, и не нужно судорожно искать и хвататься за спасательное устройство для того, чтобы переподключиться и надеть на себя или на газового защитника спасательное устройство. Это все решается элементарными вот этими методами, которые отрабатываются и нарабатываются в процессе тренировок.